Всем добрый день, меня зовут Гофрик Сергей. Сегодня я хочу вашему вниманию предоставить твердотопливную котельную, которую мы сдали, завершили монтаж в декабре 2016 года. Месяц у нас длили пусконаладочные работы и обучение персонала. Сегодня мы ее передаем в жилую эксплуатацию в школу. Котельная это установлена в село Жадовое, Семеновский район, по заказу управления свиты и под руководством Управления капитального бедовництва в области. Значит, котельная наша блочно-модульная состоит из двух секций, которые соединяются в одну. Это металлоконструкция утепленная, сэндвич-панель, которая утеплена хорошо минватой, там минимальные теплопотери. Чем она хороша? Эти котельные легко переносятся и перемодулируются в другие районы. Они не, требованы, не требовательны к фундаментам, Каркас здания нам, э, сам металлокаркас нам помогли разработать конструкторы одной фирмы. Не буду, не важно, не буду называть. То есть каркас очень прочный и усиленный. Буквально за пару часов ее можно разобрать и перевозить краном в любое другое место. В случае, как сокращаются школы, в данный момент идет децентрализация. То есть эта котельная послужит. Ну, в этой школе я надеюсь, село еще живое, село большое, детей достаточно. Эта котельная, надеюсь, послужит здесь долго. Значит, проект нам предоставили заказчики, Управления капитального будивнитства. Наружный проект самого здания и дымовой трубы мы не изменяли. В процессе мандаса сделали изменения во внутренности котельной существовавший проект был уже немного устарел, потому что делался несколько лет назад. Сейчас мы внедрились, согласно нашему опыту, на других объектах новейшие технологии. На что мы больше всего обратили внимание при монтаже и в процессе монтажа, это на безопасность. Это было на первом месте, чтобы обеспечить полную безопасность. Поскольку твердотопливная котельная, это самый высокий уровень опасности, потому что топка загружена топливом. Может быть, полная загрузка. В момент пропадает электричество, выключаются насосы. И невозможно остановить процесс горения. Идет в котлах инертный ход котлов. Поэтому, много знаете вы сами, наверное, что случается неприятный случай. Значит, первое по дымоходу. По дымоходу у нас есть усиленная труба которая изготовилась по проекту. Толщина стенки 8 мм. Труба обработана в два слоя краски, и снутри, и снаружи. Поэтому она не поддается влиянию конденсата. Конденсат собирается специальным конденсатором-сборником и выводится вовне. Дальше у нас есть горизонтальные каналы, которые вы видите изолированные согласно проектам изолированный минвата сверху алюм холл что не дает разрушения при погодных условиях эти защитные материалы не разрушаются в горизонтальных стояках дымохода мы сделали два взрывных клапана случай редкий но бывает что в горизонтальных стояках образуется скопление газов поэтому если вам видно на, стоят на двух дымоходах. Из двух котлов выходят отдельные дымоходы. Врезаны они на разных высотах для того, чтобы не ослаблять трубу согласно проекту. И сверху стоят вот два таких черных домика, где заложено асбестовое полотно с сеткой. В случае скопления газов, чтобы не было разрушения дымоходов, эти взрывные клапана вскрывается асбест и все газы выходят наружу. То есть это полная безопасность, эта сетка легко меняется, там на 8 болтов закручена решетка. И этим мы добились полной безопасности дымохода. Значит, труба дымоходная установлена на прочном фундаменте в глубину полтора на полтора метра. На основе плите стоит на пиль, на шпильках стянутая и растянута, видите, трассами растяжки с тауреками. То есть с таурепами. Они тоже не исключает возможность там от порыва ветров, чтобы она труба это упала, допустим. То есть зафиксировано довольно надежно. Все согласно проекту. Сейчас мы пройдем во внутрь котельной и рассмотрим внутренность, что себя представляет. Первое, что есть в любой котельной, это отопительные агрегаты котлы. Котлы мы выбрали у Термо. Котлы мощностью 250 кВт. У нас здесь установлено два котла таких котлы являются универсальными, хоть водогрейными, хоть отопительной системы. Вот котлы изготовлены по заводским расчетам и проектам. У них стопроцентная КПД заявленная в паспорте, потому что эти котлы мы уже устанавливали три года на разных объектах и частных и школах. Лично у меня дома стоит такой котел этой фирмы зарекомендовали себя по параметрам цена-качество очень хорошо. В котлах можно использовать любой вид топлива. Это дрова, брикет, уголь, терса, солома. Сжигать отходы производства. То есть сгорание идет полное за счет подачи воздуха вентилятором. Сгорание идет полное, переграет все дотла и получается хороший эффект. В котлу есть колодцы, через которые дым проходит 4 колодца, они в задней части котла находятся, что дает возможность забрать температуру от исходящих газов перегораемого продукта, тем самым увеличить КПД котла. Котлы этой серии горят от 6 в моей практике за три года установлено, наверное, больше 30 этих котлов разных мощностей. От 6 до 12, есть даже до 16 часов доходит, если хорошее топливо. На угле длительность горения, длительность загрузки увеличивается почти вдвое. Эта марка котла зарекомендовала хорошо еще тем, есть показатель очень хороший на одном на, одной, на одном здании здание 4000 квадратов. Отапливает один котел мощностью 150 кВт. Загрузки хватает дрова, используют в основном акацию. Загрузки топлива хватает на 6-8 часов. Поэтому сравнив цены и качества, мы монтируем разные системы, разные котлы устанавливаем. Нам бывает их предлагает заказчик, бывает закупаем. Самый я настоял, чтобы эта марка была включена в проект. Потому что она в процессе эксплуатации зарекомендовала. Поэтому мы, грубо говоря, добились тех результатов. Мощность потребляемая для здания. У нас отапливается огромная школа в 3 этажа этой котельной. Остав, отапливаются отдельные здания детского садика 2 этажа. То есть, в принципе, тепловой энергии хватает полностью. Только в этом году. Два года подряд на старой котельной мы боролись за температуру в садике. Дети мерзли, включали обогреватели. Электро, много электроэнергии потребляли. В этом году проблема отпала. Месяц уже... Эксплуатируется котельно за месяц жалоб нету. Мы обучили персонал, целый месяц мы я и мои помощники тут жили, практически заезжали, выезжали, то есть все пусконаладочные работы проведены успешно и на этом я хочу акцентировать внимание. Котельный такого уровня требует много времени для пуска наладки. Сюда у нас вложено много оборудования, которое мы посмотрим дальше. И я объясню почему. На этой системе мы выбрали, поскольку мы немного стеснены были объемами котельной, систему выбрали с гидроразделительным узлом, условно называя гидрострелку. Для него ее нам изготовил завод Кронос под заказ. Для чего? Любой твердотопливный котел требует температуру на обратной подающей трубе, которая входит в котло, минимум 57 градусов. Для того, чтобы достичь температуры на обратке, любой твердотопливный котел требует разделения системы или разделения контуров. У нас есть котловой контур, который у нас разделяет работу котлов с гидроразделительным углом. И есть отопительный контур, который подает на систему. С помощью трехходового крана или клапана, который, который управляется сервоприводом. Сервоприводом управляется, комп, управляет компьютер, не требует вмешательства человека. Мы задали температуру на обратке котла 50 градусов условно. И сервопривод вращением поддерживает. Частично он берет воду из обратки горячую, сме из подачи, извините меня, с из подачи, смешивает с той водой, которая приходит с обратки, регулирует температуру подачи и подает в котел уже горячую воду. Как вы видите, у нас вот чистый, котла. Здесь нету конденсатов, котельно пользуется месяц. Следующий контур у нас называется отопительный, отдельный от, от, от контура котлового. Значит, у нас есть два циркуляционных насоса, которые приводятся в действие компьютером, мы его покажем сейчас, которые идут тоже через смесительный клапан. Для чего? Компьютер считает температуру на улице, наружную температуру. И задает работу клапана. Допустим, сейчас при температуре минус 1 у нас потеплело, у нас компьютер подает 50 градусов на систему. Идет смешение обратно. Частично вода идет с нагретой с подачи. Частично смешивается водой с обратного трубопровода. Выбирается заданная температура и насосы подают дальше на систему. Насос у нас поставлен с паркой, достаточно для мощности котельной одного насоса, второй у нас резервный. То есть в случае выхода насоса из строя, один насос, один насос выключают, переходят на работу второго насоса. Насосы у нас работают в двух режимах. Сначала ими управляет компьютер на постоянное, есть переключение на, на ручной режим. То есть все оборудование котельно работает в двух режимах. И в автоматическом, и в ручном режиме в случае неисправности одного из агрегатов. Всеми насосами подающими и всеми смешивающими агрегатами управляет компьютер. Компьютер мы выбрали ТЭЧ, потому что использовал его не один раз на других котельных. Показал хорошие показатели, результаты. Надежен в управлении, легко управляется, легко обучается. Люди на нем, значит, заведена шкала. Сюда мы завели. Компьютер видит нару... температуру на улице, наружную температуру воздуха, и он регулирует температуру подачи с помощью смещения подающей и обратной воды, которая проходит из системы. Компьютер также гарантирует работу второго маленького смесительного зла котлового контура который обеспечивает постоянную температуру на обратке котла, что, повторюсь, не дает котлу конденсировать и высокая продуктивность сгорания. Компьютер можно перестраивать на разные режимы, на разные сезоны, можно межсезонье использовать, можно основной сезон и прочее. Можно доводить сюда и водонагрев, можно обеспечивать и рециркуляцию, и управлять многими, многими агрегатами, узлами для чего мы компьютер взяли расширенной серии, чтобы мы могли подключать все возможные узлы и агрегаты, которые нам необходимы. Поскольку у нас котла 2, хотя требуемая мощность наших потребителей 400 кВт, но справляется один котел вполне, 200 кВт, 250 кВт котел справляется один. Поэтому работа не поочередно. Один находится в работе. Сейчас мы видим заданную температуру на табло у нас 68, 75. Мы видим заданную температуру. Один котел у нас находится в работе, второй постоянно на в обслуживании, то есть на чистке. Котлы работают поочередно. Сейчас котел находится в момент разгона, топлива у него есть, он нагоняет температуру, заданная 75. Сейчас мы видим 54 градуса. Сейчас мы аккуратненько покажем вам принцип горения котла и в топку. Вот. У нас смешанное топливо, то есть у нас сейчас дрова, дровами нагоняется жар, дальше закидается брикет или уголь, в какие возможности есть, и горение продолжает. Горение идет за счет подачи кислорода вентиляторами в топку. Видите, горение происходит, топка довольно обширная, дрова влазят сюда до метра, диаметр дров безразлично, можно колоды впихивать такие, которые проходят в загрузочную дверцу, то есть нет необходимости мелко колоть, рубать, дрова измельчать. То есть все, что помещается в загрузочную дверцу, все может загрузочно и сгорает дотла. Вот мы видим работу котла и топки. Наша котельна снабжена еще бесперебойным источником питания в виде генератора дизельного на 6 киловатт мощности что позволяет в момент отключения света генератор заводится одним переключением рычага или кнопкой, генератор заводится и котельная работает на дизельном генераторе. В сельских местностях отключение света бывает частенько, бывает аварию. Одной загрузки топлива хватает у нас на 10 часов работы генератора. Генератор обкатан, масла фильтра поменянные, залит полный бак топлива. Потому 10 часов как минимум можем работать без электричества двумя котлами.